вересня, коли діти йдуть до школи, студенти в університети, а офісний планктон на роботу, Альона лежить на пляжу десь в Таїланді і святкує свій день народження. Тому, Альон, чесно, ми тобі хочемо сказати кілька слів. Альона, з днем рождения. Я благодарен жизни, что я тебя знаю. Вот. Желаю, чтобы у тебя в жизни было как можно больше подъемов и вершин в этих подъемах. И чтобы ты на этих подъемах, на вершинах получала удовольствие. И когда у тебя были спуски, то это было всего лишь отдыхом после тяжелого, но интересного подъема. С днем рождения! Привет, Алён, поздравляю тебя с днем рождения, это очень классно, и я очень рада нашему знакомству. Алёнушка, с днем рождения. Хотел бы тебе напомнить в этот день, как много ты умеешь. Ты умеешь любить, ты умеешь дружить, ты умеешь давать, ты умеешь прощать, ты умеешь быть замечательным фасилитатором, умеешь создавать, умеешь учить, умеешь играть. Алён, ты умеешь быть, а не казаться. Пожалуйста, инвестируй в эти направления, в эти сильные стороны и не задумывайся о каких-то негативных. И все у тебя будет просто замечательно. Люблю, обнимаю, ждем в Киеве. С днем рождения! Эти шарики для тебя сегодня. Алена, вернись к нам. Пожалуйста. Да. Надо менять мир. Развивать, в принципе, науку. Делать стартап. Ну, вообще, я... С днем рождения! Опустила без тебя. Алена, вернись к нам, пожалуйста. И сейчас я от себя скажу. Надо развивать украинскую науку, делать стартапы. С днем рождения. С днем рождения. Алена. Только пусто на земле. Ты единственный человек, который с открытой душой и радостью в сердце, точно так же, как и я, разделила эмоции от прослушивания композиции «Эхлуб лучок», за что я тебе благодарен. С днем рождения тебя, дорогая, будь счастлива. Эхлуб лучок, золотая луковица. Ален, эти прекрасные головные уборы тоже для тебя сегодня. Аленушка, поздравляю с твоим волшебным днем, с днем рождения. Ты очень талантливая, трудоспособная, поэтому я хочу, чтобы ты всегда знала, что у великих амбиций нет границ. Люблю тебя. Ален, эту песню тоже для тебя заказала. Аленочка, любовь моя, подруженька моя, с днем рождения. С днем рождения тебе. Спасибо. Спасибо тебе за тебя и за то, что уехала. Но я знаю, что скоро ты вернешься, и мы как следует отпразднуем твой день рождения. Ведь я так тебя люблю, ведь мы уже столько лет рука об руку. И вот знаешь, вот за все люблю. Вот ты даже когда ешь и издаешь эти вот звуки, вот эти противные свои, вот и за это даже люблю. И вот знаешь, когда вот вещи мои берешь куда-то и вот прям переставляешь их, я не могу потом их найти. И вот даже за это люблю. А когда вот еще шампунь мой куда-то забираешь, и я потом хожу с грязной головой. Вот все равно люблю. И вот педантичность твоя, вот эта вот раздражающая. Обожаю. С днем рождения. Алена, эти люди едят в честь своего дня рождения. Алена, ты краса, розум, честь, совесть и довгі ноги нашої нації. Зірка чашки, повелительниця хаски і королева фалафеля на Бессарабці. З днем народження! Альона, з днем рождения! Это мелодія для тебя! Я тебя поздравляю с этим днем. Я очень рада, что у меня есть такой человек, как ты. Я тобой очень горжусь. И желаю тебе, чтобы у тебя вся жизнь была как один теплый, приятный морской день в Таиланде. С днем рождения, Алена! Потому
что правду надо говорить на видео. Ага, хорошая, красивая. Конечно, пожили бы с ней. Угу, вот так вот тут уже, вот здесь оно. С днем рождения, алло.